Да, и у нас было такое ругательство. Самые два страшные ругательства, которые были вот в 15 лет. 15, 16, 17. Это... Да. Ну вот, они были «Пафос» и «Лубок». Вот стоило спеть песню, и тебе кто-нибудь сказал, ну, это слишком пафосно. Все, ты уже в отстое вообще просто, все. Вот. И некоторые песни я не показывал. Я сочинял песни, которые не показывал. То есть я надо было дожить до вот определенного состояния. Вот сейчас, мне уже за 50. Когда можно спеть, а сейчас могу все спеть. Пофиг вообще, пафос, лубок. Я даже подумал, что надо сочинить какую-нибудь такую песню. Два добрых друга, пафос и лубок, тебя сопровождают в этой жизни. Там, типа, ну, вот. А вот, например, песню, которую я боялся, она была сочинена тогда. Ну, послушайте, пожалуйста, это же все-таки вот эта ткань, на которой все, вот она ткалась. Послушайте. Я хочу быть любимым героем тех, кто ищет героя в себе, тех, кто даже убитые горем не бросают проклятий судьбе. На спирали закрученной бездной равновесие держа на ветру, жизнь им кажется все же любезной, и страдания им понутру. Я хочу быть любимым героем, бесконечно, безбрежно служить, о любви тихо шепчущим морем, не вобравшим ни капельки лжи, чьим-то сердцем страдающим биться, ветром плачущим нараспев. Я хотел бы еще раз родиться, изумляюще не умерев. Тонкой нитью среди тех протянуться, чьи никак не сойдутся края, и помочь всем забывшим вернуться негасимой волне бытия. Я хочу быть любимым героем, пусть пути все сплетутся во мне. Я хочу быть любимым героем в самой светлой и доброй стране. Это море, омывающее берега той самой страны, самой светлой, которую не нужно строить, которая сама по себе прекрасна. Там не нужно ничего переделывать. Нужно просто туда, чтобы даже не приплыть, нужно, чтобы тебя туда занесло с кораблекрушения, чтобы ты сам не понимал, куда ты попал. Я вам этого желаю. Спасибо.